сахарных более коллеги, здесь на данном слайде определение сахарного диабета такое, в общем-то, на мой взгляд, она очень моментом этого грозного заболевания. Синдром геноноэнергетического поражения стопы при сахарном диабете впервые выделен в ВОЗ как отдельный синдром в 87-м году. По данным ВОЗ, в настоящее время в мире сахарным диабетом болеет около 300 миллионов человек, при этом каждые 15-10 лет это число удваивается. Наиболее частным осложнением сахарного диабета является развитие гнойно-некротических нижних конечностей. При приблизительно 15-20% диабетиков по всему миру развиваются гнойно осложнения, и свыше 60% недраматических ампутаций осуществляется именно среди диабетиков. Синдром диабетической стопы как симптомокомплекс комплекс является следствием интегрального процесса адаптационной перестройки эндокринно метаболического статуса в сторону дезадаптации и включая в себя сложный комплекс формирования из метаболического синдрома, повышения активности симпатодренальной системы, глюкортикоидной активности, изменения активности углеводного липидного обмена, угнетения естественной резистентности организма. Ну, это формы с нейропатическая и ишемическая смешанная. Нейропатическая практически хирургия не занимается. Наши эти две формы, вторая и третья. Нам выведено, в Китайском сказать, еще есть протокол лечения больного сахарным диабетом и диабетической стопой. Однако мы придерживаемся вот такой э, схемы, она будет опубликована, так что я не буду зачитывать, но тем не менее. Хирургическое лечение, главное, и критическое процесс, симуляция основное. Я всегда говорю, если руки хирурга не поработают от гнойным процессом, можно антибиотики лить бедрами, и ничего не поможет. Самое главное, адекватная, полная обработка хирургического рода гнойного очага. Компенсация сахарного диабета, переводная инсулинотерапия, антибактериальная терапия, пробиотики, метаболическая терапия, антикоагулянтная ангиотропные. Вот я выделила ангиотропные, уже несколько докладов уже прозвучало, какую роль играет колоссальную лечение стопы диабетика ангиотропная терапия. Противоспалительные, физические методы и терапия направлена на лечение остеопороза и местное лечение ран. Конечно, местное лечение играет колоссальную роль. Сейчас существует очень много методы места лечения. Но я, так как я сказала, что большую роль играет ангиотропная терапия, мы начинаем лечение больных с диабетической стопы абсолютно практически всем, кто только может приобрести. Это просто гландины С последующим переходом на ацилостазол, который тормозит агрегацию тромбоцитов, ингибирует пролиферацию гладкомышечных клеток, расширяя сосуды, снижает уровень полистерина, либо низкой плотности, триглицеридов и увеличит либо высокой плотности. Э, это наш препарат, я поэтому и мы его очень любим и широко применяем. Э, что, вот что очень важно. Ингибирует э, фосфодистеразу третьего типа. Выраженное угнетение, активация агрегации тромбоцитов, уменьшение риска тромбоза, торможение, пролиферации гладкомышечных клеток. Увеличение содержания я уже это сказала, способствует ангиогенезу, это очень важно при больнице с диабетической стопой, и торможению воспалительных процессов. Вот такие у нас это украинские довольно-таки эффективные препараты. Зелинер, по англосеременном, зареление это скоординированный процесс, проходящий через определенные стадии с участием различных клеток и продуктов их жизнедеятельности. И процесс заживления можно спорить, право отнести к так называемой свободно радикальной патологии. Актуальность. процессе заж... заживления раны наблюдается инактивация сбалансированной системы эндогенных ингибиторов, свобода радикальной реакции, в результате чего задерживается нормальная смена стадии раннего процесса и замедляется скорость заживления раны. Ввиду чего поиск способов стимуляции заживления э, ну, и на некротических ран больных сахарных диабетов является актуальным и требует, конечно, дальнейших поисков методов. Цель исследования – разработать клиническую практику методы местного лечения больных с сахарным на основе использования современных сорбентных препаратов с воздействием на него поверхность экзогенного оксида азота Это я хочу сказать, что лечение сахарного диабетика – это совершенно новое направление. У нас уже накоплен трехлетний на опыт, очень эффективный метод изучить влияние аппликационного сарабинтосертосиола для симуляции заживления гнойно некротических ран в эксперименте и в клинике, изучить противомикробные препарат широкого спектра Верборекс на гнойно некротических ран в клинике, изучить динамику основных показателей заживления ромбольных сахарных диабетов при использовании экзогенов азота. Мы пользуемся классификацией Вагнера, я думаю так, что все это наиболее наиболее такая показательная классификация есть, и другие еще, но мы уже много лет пользуемся этой классификацией. Здесь на данном стадии фаза течения раннего процесса, который с учетом и, и каждый клинический должен назначать лечение с, с учетом фазы течения данного да, данного Фаза воспаления ситуации, интенсивная, тупая ситуация с глубинами равной антисептического воздействия на возбудитель инфекции, вызывать отражение и расплавление некротических тканей. Фаза регуляции это стимуляция роста, фаза эпитализации, стимуляция эпитализации созревания соединительного тканного рубца. Сиртосил. Хотел, это сиртосил. Это наш украинский препарат. Я его автор, этого сертозила. Он сейчас композиция на основе кремиорганического органического сорбента аэросила и мобилизирована на нем сирация Последний является ферментным препаратом выделенных в непатогенной кишечной бактерии серация e 15 обладает фибринолитической противовоспалительной противотечной активностью. Патент вот Украине этот препарат запатентован в 64 странах мира. На данном слайде проведен эксперимент на крысах. Провели мы сравнительно оценку эффективности сердосила на зажирение ран и гентоксана, который так широко распространен, как старгентный препарат. 21 сутки под воздействием цитосила рана зажила полностью, под действием гиндоксана на 21 сутки а рана уменьшилась в два раза. Очищение раны также практически под воздействием сертосила происходит в три раза быстрее. планометрии То же самое, смотрите, сертосил 5,5. Полная эпитализация раны. Безусловно, под воздействием сертосила происходит на 14 сутки, а об практически в два раза быстрее. Механизм действия светосила. Стимуляция усиления фибриноэлитической противовоспалительной противотечной э, активности силикса, стимуляция миграции в рама, содействие лизиса некротизированной ткани и филинозных пленок. При том сераза капитана еще проникает через микробную клетку, в ДНК микробной клетки ее, ее, ее микробные клетки погибают. Э, учитывая особенности эти патогены, для разработки максимально эффективного комплекса лечения гнойных при сахарном диабете нами предложено использование надерфлекционным сарабентом терапия оксидазота с помощью аппарата плазон. Это также получит патент Украины корыстной модели. Плазон метод энотерапии NO раневой воспалительной патологии основана на воздействии экзогенного оксида азота, химического генеза, генерируемого из атмосферного воздуха аппаратом плазон. Лечебная эффективность экзогенного Оксид азота основана на его свойствах как полифункционального физиологического регулятора. Но вы знаете, что для разработки оксида азота три американские профессора в 1998 году получили Нобелевскую премию. Механизм действия НО здесь, я лучше на другом слайде, более показательным будет. Нормализация микроциркуляции, то, что очень важно при синдроме диабетической стопы за счет вазодилетации антиагрегантного и антикоагулянтного действия НО. Бактерицидное действие, как собственно, так и а, а, образующиеся в ткани при взаимодействии оксидозота, индукция фагоцитоза бактерий, нейтрофилами и макрофагами, активация антиоксидантной защиты, улучшение нейтротрансмиссии, регуляция специфического и неспецифического иммунитета, прямая индукция пролиферации фибробластов, рост сосудов. Вот вы представляете, все под воздействием оксидозота это все это, все происходит. Вот этот аппарат ПЛАЗОН, который у нас, слава богу, есть. Вот. программа после воскрытия не там любого, но это процесс анекдотический, обработка по плазонам в режиме деструкции и коагуляции, это лаковая корочка, обработка раны сертосилом, в дальнейшем ежедневно проводится обработка раны плазоном, режим деструкции и регенерации характеристика одного ну, вот здесь характеристика больных привлечена 97 больных обратите внимание что по возрасту практически 75 больных это э, люди трудоспособного возраста которые страдают синдромом диабетом и синдромом диабетической стопы бактериологическое исследование мы уже на том слайде видели вот э, э, не буду его повторять э, вот препарат барбарекс он появился, может быть, уже никто, многие не слышали. Появился только сейчас в Украине. Появился Протимикробный препарат широкого спектра действия, который не является антибиотиком, эффективным против обычных антибиотикорезистентной бактерий, наравне с ванкомицином и тобрамицином обладает мощным бактерицидным действием. минимизирует риск прогрессирования инфекции, не способствует развитию антибиотикорезистентности антибиотикорезистентности, предупреждает формирование бактериальной биопленки. вы знаете, что такое биопленка, не буду об этом говорить. Может Применяется смесь с другими препаратами для лечения ран, включая антибиотики. Стимулирует заживление послеоперационных ран без побочных эффектов. Алантоин, который входит в состав препарата, оказывает кератолитический эффект, способствует отделению мертвых тканей от здоровых. Изофеналиновые алкалоиды способствуют очищению здоровой ткани, от лунных масс удаляют результат продукта распада. Является эффективным препаратом для профилактики послепарационных хранимых осложнений, увлажняет рану благодаря содержанию синтетизированного алоэ -вера. Что туда входит? Желтокорень канадский, это американский, кстати, препарат. Я думаю, что у нас тоже он приживется. И женщин опять вот привожу примеры, которые лечены на способность применением оксида сота. И вот 26 сутки, рана полностью зажила. Также начало лечения, это вторые сутки, дальше продолжение. Не было лечения, начало лечения исход 37 сутки. А дальше, вот, сначала, ну, нет, э, к сожалению, не думаю, что все эти слайды войдут, э, потому что вы, вы можете представить, до, до некротомии какая-то рана была. И вот исход 45 сутки вот, практически здоровья. Вот эта больная, 78 лет, она вот, 10 лет ходила с этой трагической язвой, страдает э, сахарным диабетом, и э, нам госпитализирована, мы ее лечили, именно лечили оксидом азота и сертосилом и, и 24 сутки практически эта язва, она была глубокая, доходила до вязочной кости, зажила полностью. На данном слайде мы, в нашей клинике применяются практически все современные методы, и ванн и ультразвуковая кавитация. Вот на данном слайде тоже больная больна с сахарным диабетом, огромная некротическая рана, наложен в аппарат здесь вот, после снятия вактерапии, здесь проведена автодермопластика, свободный проферированный лоскутом и полное заживление. В данном случае, вот, я вам хочу сказать, я много лет уже работаю, и поверьте мне, где-то лет 10 назад никто бы эту стопу не лечил. Простал вопрос в ампутации, Сотка на уровне, по крайней мере, хотя бы нижняя треть бедра. Однако вот мы применим всю эту методику, этапные нейкоэктомии, ВАК-аппарат и, и, и последнее это суспадерм. Суспадерм и нога спасена, и больной 78 лет. Это, это очень важно, это очень, это очень большая победа на нас, медиков, хирургов. Выводы. Обработка ранних поверхностей потока оксида азота последующее место использования аппликационного сегмента комплекс лечения пациентов в <coughs> является очень эффективной методикой. Я вам хочу сказать, вот, применив все, я, тот комплекс э, терапии, который я представила вам, и плюс вот эти методики, нам это позволило снизить частоту выполнения высоких ампутаций нижней конечности в 2,1 раза. Можете представить, какая-то большая победа. Берберекс, видите, знак вопроса. Этот препарат совершенно новый. Но национальная клинике есть. показал пока что очень хорошую эффективность. Замечательно. Полечили мы э, нескольких больных, при том ничего не добавляли. Ми общее лечение и плюс местные раны с самого начала до, до заживления. Но, к сожалению, фотографии не представили. Спасибо за внимание.